Владимирович уже сказали многое, и действительно здесь важна, скажем так, ремарка в отношении обвинения Харькова в инерционности, в консерватизме, здесь, мне кажется, удобнее оперировать языком не процентов, а абсолютных цифр. И тогда становятся многие вещи яснее, понятнее и приобретают другой оттенок. Потому что когда мы говорим даже о динамике в 20%, да, все-таки избирательный корпус так называемой партии регионов, он значительно поредел. И если в 2012 году за партию регионов голосовало 460 тысяч харьковчан, жителей Харьковой области, то сейчас это 280 тысяч. И эта динамика, она гораздо более существенна, потому что это население, ну, скажем так, районного хорошего центра, да, то есть э, сопоставимое. А здесь важнее все-таки не, не те цифры, которые дал оппозиционный блок, а скорее те цифры, которые он потерял в партии региона. И, возможно, такая краткость кампании и чрезмерная альтернативность новых партий, так называемых новых, она как раз и сыграла в минус именно мажоритарных округов. В частности, тот округ, в рамках которого мы находимся, он был наиболее показательным в отношении способности демократов договариваться. Здесь было как минимум три или четыре достаточно ярких и известных уже кандидатов, которые ассоциировали себя с действующей, скажем так, властью Блок Петра Порошенко, Народный фронт, э, даже представители Евромайдана именно Харьковского состязались за голоса избирателей и в результате действительно голоса были распределены таким образом, что выиграл самого движеница, раньше баллотировавшийся от партии регионов, который выигрывал раньше, который при этом не является харьковчанином. Его там 30% хватило для того, чтобы в общем -то, получить эту победу. Самый большой вопрос, который, наверное, сейчас стоит обсуждать, это сумеют ли пробившиеся в парламент так называемые новые партии повторить свой успех на местных выборах. И здесь в контексте Харькова этот вопрос, он скорее имеет негативный ответ, потому что во многом, вернее, очень сложно будет перенести результаты выборов в Верховную Раду, на харьковский контекст, хотя раньше, я напомню, очень часто Харьков он шел в тренде, то есть, как голосует Харьков, фактически это всегда было сопоставимо со всей Украиной, во всяком случае, несколько электоральных циклов, вот такая тенденция была. Сейчас в контексте местных выборов надо сказать, что успех радикальной партии Олега Лешка, успех самопомощи на местных выборах, он весьма сомнительный. Возможно, что даже их представители не будут массово представлены в областном совете и в совете городском. Фактически это такие новые проекты, которые возникают с нуля, и они в Харькове развитой структуры не имеют, хотя партийное строительство пытаются вести, но фактически не будет хватать вот того ресурса, который делает местные выборы. В частности, ресурса агитаторов, ресурса таких добровольных или не очень добровольных, там, стимулируемых помощников, тех, кто сможет организовывать встречи на местах, нету большой команды. Поэтому, если такие политические проекты, как тот же радикальная партия и «Самопомощь», достаточно уверенно вошли в парламент, то, скорее всего, местные выборы в Харькове они потянуть не смогут и не смогут провести своих ни депутатам, ни невозможно, ни, возможно, если будет сохранена смешанная, смешанная система для формирования местных советов, то, возможно, мы их и не увидим в качестве фракции. И последнее, что хотелось бы сказать по поводу выборов, все равно определенный админ ресурс он остается. Несмотря на то, что было заявлено, что это один из самых свободных выборов за последнее время, действительно это так, но Тут Харьков опять вошел в систему коабитации, когда городской голова, голова Харькова и губернатор, представители разных политических сил, и они даже находятся в некой оппозиции друг к другу. Когда существует такой расклад, он у нас тоже был в 2010 году, то фактически сразу это влияет на качество избирательного процесса и на качество политики как таковой, потому что концепция конкуренции, или да, там, по Роберту Далю происходит взаимный, взаимный контроль, и, наверное, это и повлияло на то, что выборы стали в Харькове чище, вот именно эта компания. Однако в городе все равно фиксировались факты и давление на избирателей и надо говорить о том что э, политика городского головы того же она достаточно централизованная, жесткая и четкая, поэтому сотрудники коммунальных служб, работники служб транспорта, работники детских садов, школьных учреждений, учреждений здравоохранения все равно под определенным прессингом находились и фактически агитация в тех же школах, в тех же поликлиниках, она была, эти факты были зафиксированы, в частности там плакаты нужного кандидата или его организация встреч там в рамках посещения школы подарка там школе и так далее это эти практики, они продолжаются, практики непрямого подкупа избирателей и прямого подкупа избирателей также присутствовали, поэтому говорить о полной чистоте, там, э, скажем так, законности, легальности кампании я бы не стала. Я думаю, что местные выборы, они продемонстрируют тенденцию еще большего использования элементов социальной коррупции, использования городского и областного бюджета для э, привлечения избирателей. Э, мне кажется, что до чистоты здесь все-таки далеко, хотя действительно прямого административного ресурса его стало гораздо меньше особенно в рамках области как таковой потому что конкуренция была высокая